Добрый день, меня зовут Арина. И это не столько моя история, сколько история моей семьи. В один момент мы стали нищие. Как это было? Сейчас расскажу. Мой отец владел сетью магазинов техники, и на его бизнес напали рекетиры. От них были жестокие угрозы в сторону нашей семьи. Поэтому отец, ради нашей безопасности, отдал им весь свой бизнес. Чтобы как-то разобраться с долгами, которые на нас нахлынули, нам пришлось продать дом, автомобиль и практически все состояние. Мы остались ни с чем. Жить негде, да и не на что. Ситуация плохая. С этим надо было что-то делать. Около недели мы бродили по вокзалам и дешевым хостелам, чтобы хоть где-то ночевать. Ели мы на тех же вокзалах. Про нашу ситуацию узнали друзья отца, и они предоставили нам квартиру. С жильем мы разобрались. Осталось только найти деньги. Еще 2 недели мы не могли купить даже кусочек хлеба. Мне пришлось уйти из школы. Я периодически могла потерять сознание из-за голодовки. Отца это все взбесило. Было принято решение. Мои родители прекрасные образованные маркетологи, поэтому они без проблем устроились в одну IT-компанию на неплохую ставку. Насколько бы хорошо это ни было, но даже первая зарплата будет только через месяц. Родители решили продать все украшения мамы, которые отец ей дарил раньше. Ситуация начинает слаживаться. Вроде бы и начинает приноситься доход в семью, но я периодически смотрю на лицо отца и понимаю, что он очень страдает, что не может обеспечить семью так, как он делал раньше. Прошел месяц. Мы стали жить стабильно. Не так, конечно, как раньше, но, по крайней мере, какие-то деньги были. Неожиданный звонок поступил отцу. Он разговаривал около часу с кем-то и вечером собрал всю нашу семью на разговор. Мы с мамой были в непонимании, кто позвонил отцу. Оказывается, что папе позвонил его давний друг и предложил ему руководить бизнесом за границей. Там дают прекрасное жилье и зарплату. Честно, я понимала, что мне за границей будет трудно, и я хотела остаться здесь. Но ради состояния семьи я согласилась. Мама тоже. Но мы очень сильно удивились, когда отец ответил, что он не горит желанием отправиться за рубеж. Мы его поддержали, и папа пообещал, что уже сейчас будет начинать открывать новое дело. Свое обещание он сдержал. И уже спустя год мы снова стали совершенно обеспеченной, а главное счастливой семьей. И даже самые сложные трудности нам теперь не страшны. Ведь мы уже прошли через многое, а вы цените то, что у вас есть, ведь в одно мгновение это может исчезнуть.